Те, що музика здатна впливати на наш настрій, напевно, помічали багато. Але чи знаєте ви, що вона має і цілющі властивості? Великі знаннями в цій галузі мали цілителі Греції та Стародавнього Єгипту. Вони вважали, що вилікувати можна будь-який орган, головне знати, яку музику прописати хворому. Про її лікувальні властивості знають і мешканці півночі. Недарма шамани для посилення дії цілющого зілля використовують у лікувальні наспіви під звуки бубна. Музика є тим ключиком, який допомагає відновити загублений баланс і створити гармонію між душею і тілом. Наші вітання усім глядачам телеканалу Запоріжжя побачили перший сюжет. Ну і звичайно, після такого сюжету будемо говорити про музику, про голос. Ви знаєте, я не відкрою, не, не буду відкривати Америки, якщо скажу, що мета кожної людини бути щасливою і знайти своє щастя. Але, на жаль, в нашому сучасному світі дуже мало можна знайти людей, які не скаржаться на свою долю. Людям завжди чогось не вистачає. Сьогодні будемо говорити про щастя і про те, як можна змінити своє життя завдяки звукам і завдяки голосу. Ну і тому не випадково сьогодні мій співведучий на програмі Денис Васильєв. Доброго дня! Здравствуйте! От почала з тобою спілкуватися, і у мене змінилося ставлення і до звуків, і до музики. Почала відчувати іншу гармонію у всесвіті. Ти знаєш це? Ну, конечно, гармонія це що у нас? Це все-таки вібрація, і голос, звуки, мелодії це тоже є свого роду вібрації. Тому найголовніший інструмент, який завжди угу. з человеком это его голос. Ти знаєш, сьогодні тема нашої програми, вона звучить так, буду читати: "Відкриття свого голосу, відкриття себе". Можна відкрити себе завдяки голосу. Именно так и происходит, я бы даже сказал, что вот как только вы раскрываете свой голос, голос становится уверенным, вы его любите. и ваш голос, который вы слышите внутри и голос, который вы слышите иногда, если вас записали внешне, и он совпадает, вам mm -hmm. нравится. Считайте, что вы уже себя полюбили. Ну, ты знаешь, в нашем современном мире существует дуже безліч методик, которые подтверждают, что людина может измениться. Благодаря природе, благодаря танцу, благодаря барабанам. Да. Вот какую роль вообще играют звуки и музыка? Я думаю, что вот барабаны это немножко привнесенный да, музыкальный mm -hmm. инструмент. А вот голос... Uh, это тот инструмент, который остается, и вы рождаетесь вместе с ним. И поэтому это, пожалуй, самый главный инструмент. И когда вы управляете им, uh, то вы управляете своей судьбой, своей жизнью. Ведь uh, не секрет, что многие uh, поют про себя, напивают мелодии, поют в душе, поют на работе, за рулем, в транспорте, где угодно, поют, поют, когда хорошо, когда плохо. И вот, вот это пение uh ⁇ -huh. это и есть проявление и выражение самого себя. Так, будемо продовжувати нашу дуже цікаву розмову. Зовсім скоро буду представляти вам наших дуже цікавих і розумних експертів, але на початку відеосюжет. Все рухається не просто так. А у своєму ритмі і все, що рухається у своєму ритмі, породжує звук. Так відбувається і тут, і у будь-якому іншому місці планети. Наші далекі предки, коли ховалися від холоднечі у своїх печерах, теж помічали це. Все на світі рухається і створює шум. Вони, ймовірно, сприймали це зі страху, а потім стали розуміти, що так входить з ними в контакт вища істота. І вони почали копіювати ці звуки, що лунали навкруги, сподіваючись, що виникне зв'язок з цією істотою. Так з'явилась музика і танець. Пауло Коеліо. Каждому з нас Бог дає свою пісню. А чи знали ви, що зовнішність людини залежить від того, яку пісню вона Співає сьогодні, говоримо про звуки, сьогодні говоримо про голоси. Я задоволенням вітаю в нашій студії експертів сьогоднішньої програми. Це Наталія Штукіна. Доброго дня та Максим відішив. Доброго. Доброго дня. Доброго. Так і я казала про щастя, що кожна людина вона мріє безумовно бути щасливою незалежно від віку, так незалежно від соціального статусу. Але що сучасним людям не вистачає для щастя, як ви гадаєте? Ну, я могу сразу сказать, что э, в первую очередь человеку нужно понимать себя. Если он будет понимать, что ему нужно, он будет понимать, куда ему стремиться, mm -hmm. он будет э, слышать и понимать себя, его услышат и поймут окружающие. И тогда у него наступит внутренняя гармония и гармония с окружающим пространством. В общем-то, это основная задача. Максим. Mm -hmm. <laughs> ну, я думаю, что в современном мире люди очень... Сильно ушлі від природи, mm -hmm. от і безусловно зараз необхідно повернутися опять лицом к природі і mm -hmm. опять. Ви знаєте, тема екології, вона актуальна для нашого міста, але дуже мало людей вони замислюються, що існує ще екологія людини, О, екологія человека. душі. Так, чи у всіх людей в нашому місті ця екологія вона чиста, бездоганна? Ай, бездоганної тут немає. Собственно, э, экология, души, экология внутреннего пространства человека, это как раз вот то, наверное, о чем нужно говорить. <р concerned relationship> Потому что когда человек свободен, когда в нем отсутствует, э, ну, если э, провести аналогию с экологией все-таки, да, то какие-то блоки, загрязнения, зажимы, еще какие-то вещи, когда он освобождается от этого, он э, начинает жить свободно. И тогда уже можно говорить о дальнейшем развитии. Или каких Я думаю, здесь нужно добавить, что вот а, точно так же есть человеческие отходы, экология, да, вот отходы не в прямом смысле, а вот и душевные. Вот утилизация вот этих вот отходов, это тоже проблема. Собственно, как и в нашем городе, утилизация отходов есть проблема, так и у человека есть негативные эмоции, негативные переживания. И с ними тоже нужно что-то делать, куда-то издевать, перерабатывать, трансформировать. И, собственно, большинство вот этих вот практик и направлены на то, чтобы как-то трансформировать. Вот печаль или горе. Человек поет. Вот он спел и стало на душе легко. Вот он прокричал что-то, вышел в поле, вот так орал, орал, долго орал, устал, орать, упал, все. Все, вот он вынес как бы это. Mm -hmm. и вот, а природа это приняла. То есть, вот как Максим говорит, обратно вернуться к природе. То есть повернуться к ней лицом и поговорить, попеть с ней, с этой природой. И тогда будет гармония. Но мы знаем, что у людей есть свои вибрации, есть и у нашего города свои вибрации. И до вас очень часто приезжают интересные люди, знаю, что приезжают шаманы. И вот шаманы. что шаманы говорят про Запорожье? Какие вибрации они чувствуют, какую энергетику? Ну, Они все говорят о том, что здесь очень сильные места, но э, людям очень много нужно работать над собой. И над своими проявлениями для того, чтобы э, ситуация была еще лучше. Uh -huh. Вот э, было такое мнение, что э, здесь очень жесткая мужская энергетика. В да? Да. Ну вот приезжала к нам Бурятская Шульма. Чтобы надежда тут живайся. Надежда Степановна. Она сказала, что ситуация меняется. Но женщинам э, им тяжело, но uh -huh. на самом деле им нужно перестать вести себя как мужчины. Им нужно вести себя как женщины, проявлять женскую энергетику. И тогда э, ситуация сбалансируется, сгармонизируется. Ну, мужчинам надо учиться правильно пользоваться сильной мужской энергетикой города. Mm -hmm. Именно для проявления себя именно как мужчина, для развития своего. практичных порад хочется, что нужно делать, Денис. До речи, сама эта шаманка, она сказала, что в Запорожье энергетика лучше, чем в да, и даже лучше, чем в Киеве. Mm. Так что мы уже можем гордиться. Mm -hmm. И не последнюю роль в этом сыграл остров Хортица наш, то есть сила наших предков, та, та энергия, которая была заложена поколениями и поколениями людей, живших здесь, которые жили в гармонии с природой. И вот только в относительно в последнее время эта экология стала меняться не в лучшую сторону. Думаю, что если мы вернемся обратно на наши природные рельсы, споем те песни, которые mm -hmm. пели, то все будет хорошо. Как правильно нам и свою энергию? Женкам – женочу, человекам – человечу. У женщин испокон веков были свои какие-то занятия, свои какие-то практики, свои традиции. Сейчас, вот в последнее время, люди стремятся… Ну, получить что-то. Вот мне что-то понравилось, что-то интересное, я хочу это делать. И тогда эм, женщины идут осваивать технические специальности, э, еще что-то такое. А женщина должна заниматься рукоделием, должна заниматься семьей. Независимо от того, э, э, какая у нее профессия, у нее должна быть и другая часть ее жизни. Она должна эту часть э, своей жизни в себе найти и выявить. И вот работа с голосовыми практиками очень здорово этому помогает, uh -huh. потому что есть вещи, которые скрытые, нами неосознаваемые. Но все равно мы чувствуем, что что-то вот, что есть, или что-то мешает, или что-то вот помогает. Как его определить? Дать этому голос, озвучить. И тогда это становится явным, понятным, Мы этим можно пользоваться. Так, ну про голос будем говорить трохи позже. Сейчас сделаем небольшую паузу, посмотрим сюжет, а потом продолжим разговор. Как косково может звучать природа. Ну, а мы далее продолжаем тему счастья, продолжаем тему голоса с нашими экспертами. Да, я хотел добавить, что звучит в первую очередь человек, его душа, а уже потом mm -hmm. инструмент или природа, внешнее что-то. Эту фразу мне сказал Ян Бедерман, mm -hmm. когда был у нас этот мультик инструменталист, когда вдруг на хортице зашумело дерево. И он начал играть вместе с шумящим деревом. То есть для меня это было парадоксально. То есть шумело дерево, шумело листва, и он, они играли вместе. Вот, вот этот момент спонтанности проявления человека и вот эта фраза, что звучит в первую очередь «человек» для меня в свое время перевернули вот в мое мировоззрение. Uh -huh. Так, ну далее про голос. Вот же голос может изменить наше життя. И как его почувствовать, цей голос? Просто позволить себе. Для того, чтобы э, звучать, для того, чтобы услышать этот голос, нужно в первую очередь разрешить себе звучать. А для того, чтобы разрешить, нужно найти, что мешает. Вот. А э, человек, на самом деле, очень интересное существо. Он весь состоит из каких-то резонаторов. Он как сам как музыкальный инструмент. Uh -huh. И э, когда мы обращаем внимание на какие-то части себя и пытаемся звучать, мы можем услышать. Что у нас там? Мы можем поговорить сами с собой, познакомиться с собой поближе. А вы чувствуете вибрации других людей или нет? Ну, конечно. Конечно, это очень интересно. И э, очень часто видно, когда человек старается говорить о чем-то одном, а на самом деле его волнует другое. Угу. Так вот через вот эти вибрации это всегда слышно и понятно, что волнует человека а на самом деле другое. Я думаю, что стоит, может быть, показать что там вот, из того как вибрируют различные тоже ты дуже хочется ну, я могу вот сейчас добавить к что угу. сказала наталья потому что ну с древних времен голос являлся показателем силы внутреннего человека вот и пение считалось всегда божественным даром вот, то есть люди которые умели петь стали наделены этим даром, вот и как мы все знаем, это вот уже и физика это подтвердила, что все вокруг является вибрациями и, и атом это прежде вибрации, скорее чем частицы. Голос <coughs> может приводить в действие вибрации, если mm -hmm. особенно это делать со спеленным намерением, вот с позитивным намерением, то это можно менять очень много, можно менять и психическое состояние, можно менять и физическое состояние, можно улучшать здоровье там и у себя, и у других людей. Можно раскрывать свое сердце, можно расширять свое сознание, как говорят. Ну что для всего потребно? Необходима практика, прежде всего. Конечно, нужна практика. Ежедневная, постоянная практика. Mm -hmm. Ну давайте, практичные порады. Ну, до речи, хочу сказать, что у Максима очень красивый голос. Ему можно работать диктором на радио, на телебачении. Мы этот вопрос обсудим вне рамок эфира. Попробуем, может быть, что-то показать вот, из, За, да, из давайте, горлового пения. Давайте. Одним из э, методов развития голоса является э, практика горлового пения. Это горловое пение распространено сейчас в Центральной и Восточной Азии. Вот, и вот к нам приезжали мастера, которые обучали этому виду пения. Это пение значительно усиливает возможности голоса, вот, если его практиковать. Угу. Давай ты. Вперед. O ¿łę? O Allah A O Allah Вот это пример одного из... Вот, некоторые могут даже стесняться таких угу. вот проявлений звука, но на самом деле это нужно э, делать, не стесняясь. И вот в некоторых частях нашей страны, как говорится, это является даже искусством. Но что так испил может дать и люды? Городской человек особенно нуждается вот в этом. То, что угу. Максим говорил, мы удалились от природы сильно. Э, городской человек живет от ума и звучит он преимущественно головой. Uh -huh. А потом э, происходят все возможные вещи, которые отражают наши вот, пословицы и поговорки. Человек с головой там, тело с головой не дружит, да, там, или человек поет с чужого голоса. То есть он потерял свое умение, он не слышит себя, не uh -huh. слышит свой внутренний голос. Потому что голос это гораздо шире, чем звучание. И э, мы можем работать со своим вот, проявлением, со своей реализацией, со своим внутренним пространством с двух сторон. С одной стороны, когда мы даем возможность себе звучать. А с другой стороны, мы смотрим, как это проявляется в нашей жизни. То есть это такой вот взаимный процесс происходит. Мы подходим к вопросу с двух сторон. Но такие вправы, что они могут дать людины? А человек вот начинает Дома мы начинаем вот так спевать. Да. Зранку, так? Вот э, после занятий приходят люди и говорят. Особенно люди, которые работают с людьми же, они mm -hmm. вынуждены общаться, говорить там в, по ходу своей работы. Говорят, вот я говорю, а меня не слышат. Я даже кричу, меня не слышат. Вот человек, позанимавшись, приходит и говорит, я говорил полголоса, но меня все услышали и правильно поняли, что самое интересное. Потому что если мы сами себя не слышим, не понимаем, то как нам? донести до других ну, то, что мы хотим внутренний сказать. Внутренний стержень такой, мощный энергетический стержень. И вот голос, э, вот часто, когда я веду группу, получается, нужно управлять не только собой, но и группой. То есть вы, все mm -hmm. это выполняется через голос. И вот такие вот э, пропивания, то есть вы знакомитесь с собой, со своим голосом, и уже вот это вот, когда вы принимаете свой голос, у вас начинают происходить чудеса вокруг вас, вас начинают понимать, вас начинают слышать, и вы начинаете говорить действительно в пол голоса, но информация доходит до каждого. Кроме того, вы сами уже знаете, чего вам нужно донести до людей, и вы сами в это верите, и сами в этом убеждены, и тогда людям люди очень хорошо и быстро все это понимают, потому что там где есть противоречия, люди сомневаются. Там где противоречия нет, они сразу понимают, да, это так. Ну, вот я практикой дома еще пробовал избавляться от головных болей это с помощью подобного пения. Оно вызывает вибрацию определенных, то есть ее можно направлять, и действительно проходит. Вот. Кроме так того, когда так поешь, возникает ну реальное ощущение блаженства, какого-то удовольствия. Как медитация? Да, по сути это можно сказать это меди... Один из видов медитации. Да, пропивание гласных звуков mm -hmm. э, убирает боль. Так, ну, если люди нахвалюете, не может, принять какое-то решение в своем жизни, еще потребно есть Нужно Можно прозвучать. Я еще раз хочу сказать, что нет звуков неправильных. Вот Денис говорил mm -hmm. об этом. Звуков неправильных нет. И когда мы пытаемся извлекать какие-то определенные звуки, да, так мы привыкли, гармоничные, да, мы отсекаем огромную часть своей жизни. Но кто сказал, что это правильно, это нет. Моя эмоция, мое состояние звучит сейчас. Именно так. И мне нужно прозвучать. Именно так. Вот это нужно себе позволить. Вот почувствовать, если я делаю вдох и делаю просто выдох, и я пытаюсь чувствовать то, что я чувствую, при этом получается угу. какая-то артикуляция, какой-то звук. И это нужно принять и признать, и услышать. А то, что уже услышано, оно успокаивается, оно больше не мешает. Сегодня на программу вы принесли еще и музычные инструменты. Расповедайте про них. Я думаю, Максим расскажет. Да, вот, это инструмент варган. Он распространен очень много в мире, то есть у него имеется порядка 140 названий у разных народов мира. Вот, в данном случае это якутский варган, якую называется хамус. Mm -hmm. вот. в практике именно вот э, нашей темы, то есть работы с голосом, хамус очень хорошо помогает. А, дело в том, что э, во время игры на органе очень сильно задействуется горло. <coughs> вот наиболее сложные звуки, вот именно как играют вот, мастера игры на варганах, то есть они очень глубокие и издаются в основном горлом. Mm -hmm. Вот, то есть это очень серьезная тренировка горла. Она позволяет, кроме всего прочего, также еще научиться правильно направлять э, поток воздуха при пении уже в дальнейшем. Вот. То есть вот э, ну, могу продемонстрировать Конечно. горловые просто вот какие-то звуки такие с помощью органа. Це музика, чи все ж таки це вібрації в першу чергу? Музика це, скажімо так, осознанно культурне. Це да, угу. вібрації вот. на рівні інтуїції. То есть человек звучит именно так, как он звучит, природное звучание mm -hmm. его. И уже если вам это нравится, как он звучит, для вас это уже музыка. Но ну, для него это уже музыка изначально, потому что это он сам и есть. И, ну, в органах можно исполнять несложные музыкальные мелодии, но если ты находишься в одиночестве и просто хочешь получить какое-то удовольствие, то ты вот таким образом импровизируешь и... Что получается, практика такая, сама, звуком ты сам себя лечишь. Вот как в Индии звуки используют в виде раг, в виде еще каких-то медитативных. Mm -hmm. То есть у них есть специально там музыка для печени, музыка для легких, музыка для медитации. И вот они подбирают сочетание звука, ритма и времени исполнения это, этого звучания, и оно излечивает. Поэтому это все есть вполне нормальный лечебный эффект. Вы знаете, очень мало часу осталось до завершения программы, и тому, может быть, будет останется пытание, как ставить до своего голоса, с современным людям. Нужно его любить может, и уважать, сказать, так. Так. Угу. обязательно и позволять ему проявляться. Вот нужно изучать его вот, и все возможности своего голоса опознавать, потому что их очень-очень и очень много пойте чаще, пойте везде, где только можно, звучите, и это принесет вам счастье в жизни. Ну, я бачу, что вы очень счастливые люди. <laughs> вы спокойные, тому поэтому вы счастливые. И поэтому, наши шановные глядачи, берите приклад из наших гостей, спевайте, развивайте свои голоси, и все будет хорошо. До встречи.